Джентльмены, судя по вашему набору поджигателя, вы здесь, чтобы поджечь дом и тем самым уничтожить все улики. Одну минутку, парни. Эй, Дреджер! Il y a problème? Вам мясо или гарнир? Мои 10 минут истекли. Puis soupe pas pressé. О, как он, Холмс? Холмс, что это? Je ne sais pas. Allons-y, mon frère.